Доброго времени суток, дорогие зрители и подписчики канала, с вами Локи. Сегодня у нас в преддверии ответного матча четвертьфинала Лиги Чемпионов Манчестер Сити против Мадридского Реала. Вы в комментариях пишите свои прогнозы на эту игру, как вы считаете, с каким счетом она завершится и кто победит, ну а позже мы узнаем, каким же результат будет в жизни. Ориентировочные составы на этот прогноз взяты исключительно из данных в интернете, в жизни они могут отличаться. Ну и поехали! Первая встреча получилась просто невероятный. Надеюсь, что и во втором матче команды покажут хороший, красивый, яркий футбол. Мы насладимся им и, как говорится, пусть победит сильнейший. У нас 6-я минута. Манчестер Сити разыгрывает штрафной в центре поля. Эрлинг Холланд. В первом матче был не особо заметен. Не часто мяч вообще, в принципе, доходил до него. Но, возможно, в домашнем матче изменится немножко структура у обеих команд. Мадридскому Реалу нужно идти вперед, нужно отыгрываться. Ну а Сити нужно все-таки постараться удержать свои ворота. Но я думаю, нас ждет жаркий футбол. Сейчас Винисиус правым флангом навешивает. Но здесь никто из партнеров не успел. Первые на мяче защитники Манчестер Сити. Гвардиол пытался Рюдигера пройти 1 в 1, не вышло. Ну а здесь уже снова Реал в центре немного ошибается при передаче на коротке. Ну и пока больше возни в центре поля. Ни одна команда не создала еще опасного момента. Сбивают Фила Фодена. Менди пока без желтой. Хорошая передача на Фила Фодена. Фоден, скидка. Это удар был от Ковачича, но Лунин на месте. Вот и первый по-настоящему такой опасный момент. Довели дело футболисты Сити до удара, но голкипер Реала справился. 28-я минута, и вот уже футболисты Реала шли вперед, но Винисиус проскакивает мимо. Манчестер Сити снова отвоевывает мяч себе и пытается выйти в быструю контратаку. Гвардиол левым флангом набирает скорость. Проталкивал мяч на Грилиша. Ну и в итоге со второй попытки до него мяч так и не дошел. И теперь уже мадридский Реал набирает скорость правым флангом. Винисиус. Рядом Вальверде. Вальверде пытался пройти Аканджи, но не получилось. Вот здесь Гвардиол здорово на замахе убирает соперника. Передача на Грилиша проходит. Дальше Ковачич. Холланд. Можно бить по воротам. Но Холланд слишком загнал себя уже в ленточку. И здесь бить было неудобно. Грилиш навязывает прессинг. Мадридский Реал пытается из-под него выйти. Ну и вроде как это получилось. Вынужден Вальверде здесь был отойти к своей штрафной. Ну а вот теперь Родриго и Винисиус на скорости пытались что-то придумать. Обе оборонительные линии пока что действуют здорово. Фил Фоден залетает с правого фланга. Удар Холланда, но прямо туда, где находился Лунин. Заканчивается первый тайм. Я не думаю, что здесь арбитр много добавит. Да, звучит финальный свисток первого тайма пока. И смотрим, что нас будет ждать во втором. Пока чуть впереди, мне кажется, по ударам Манчестер Сити. Реал пытается на скорости найти свои моменты, но Винисиус и Родриго пока что не пускают вперед защитники Манчестер Сити. Тони Кросс. Хорошая передача на Винисиуса. И снова на коротке, но посмотрите, какая плотность. Футболисты Сити выстраиваются в две линии, не пуская соперника вперед. Карвахаль. Гвардиол блокирует. Карвахаль все-таки смог сделать передачу. Жуд Беллингем. Тони Кросс. Родриго. Скидка. И вот здесь вкати в ножку. Но какая ошибка и гол. Мы только начали обсуждать момент, что Родриго не вкатил в ножку Беллингему, как тут же ошибается защитник Манчестер Сити. И Родриго прошивает, по-моему, даже между ног вратарю. Чем-то, знаете, похож гол из первой встречи. Там был похожий момент, когда, помните, Родриго тоже выскочил и забил. И вот здесь ошибается Диас, и по итогу Родриго выводит мадридский Реал вперед. Не всегда нужно много моментов, чтобы забить. Мадридский Реал нашел свой момент во втором тайме на 53-й минуте. И они вышли вперед. Ну а здесь уже нарушение, и Винисиус получит желтую.
Если в жизни все будет складываться так же, то нас будут ждать дополнительные 2 тайма, а там, глядишь, из серии 11-метровых. Это, мне кажется, было бы довольно интересно. Но посмотрим. Сейчас Манчестер Сити в затяжной атаке у ворот соперника, потери. И вот теперь Реал снова пытается быстро выйти со своей половины поля. На коротке разыгрывают Родриго. Передача дальше на Вальверде. Вальверде видит справа Карвахаля. Карвахаль пытается залететь в штрафную. Пытается раскачать здесь соперника. Там было попадание мяча в руку, но оно было со стороны мадридского Реала. Так что никакого опасного момента для Реала бы не возникло. Ну и как изменилась игра? Примерно так же, как и в первом матче. Сначала владели мячом и создавали моменты одни, потом как-то все перевернулось и уже начали активнее действовать другие. Ну вот сейчас посмотрим, что получится. Теряют футболисты Сити снова мяч на правом фланге. Вальверде, Родриго и Карвахаль пытаются что-то придумать. Подключают Рюдигера, Камавинга, снова Рюдигер. Реал придерживает мяч у себя. Но сегодня одного гола им будет мало. 73-я минута. Сити продолжает активный прессинг, но никак пока не может найти свой момент. Вот сейчас Силва, его сбивают, это желтая. Хотя реф может расценить по-разному. Это красная Начо. Ну, я, наверное, согласен процентов на 65 с арбитром, потому что Силва убегал уже на простор, там не было перед ним соперников, но это центр поля. Добежать еще до штрафной тоже нужно. Родриго сразу же меняют. Ну и вот теперь остается 15 минут. Сможет ли Манчестер Сити воспользоваться своим превосходством по количеству игроков на поле? Или же мадридский Реал закроется и не позволит сопернику что-либо предпринять? Но пытался пройти, но не пустили. И теперь уже Винисиус. Его тоже встретили. Холланд. Отыгрывается с Родри на коротке. Снова Холланд. Передача на Гвардиола. Ищут футболисты Сити свой момент для взятия ворот. Но Гвардиола ошибается. И вот здесь уже может получиться контратака. Вальверде набирает скорость. 5 минут до конца. Винисиус открыт. Вальверде бьет сам и забивает второй. А вот с таким раскладом дополнительного времени уже не потребуется. Вальверде взял игру на себя и шведкой послал мяч в дальний угол. Он забил красивый гол в первом матче. Ну и забивает красивый гол в нашем прогнозе. Здесь уже не хватило силы у защитников Сити. Да и Винисиус еще отвлекал внимание. Просился пас на него, но Вальверде все сделал сам. Это 86-я минута. Вот так вот Сити не смогли додавить, даже имея преимущество в одного игрока. А Реал Мадрид, наоборот, доказал, что и в меньшинстве можно забивать даже таким сложным соперникам. Гвардиол сейчас набирает скорость. Кевин Де Брюйне. Снова Гвардиол. Сити снова затягивает. Холланд. Передача пяткой. Силва. Дойдет ли дело до удара? Де Брюйне. Слишком долго Сити катал. В итоге звучит финальный свисток. В нашем прогнозе побеждает мадридский Реал. Вы пишите свои прогнозы в комментариях. Поддерживайте видео лайком. Ну а с вами был Локи. Всем спасибо. Всем пока.